Короткий перелет и встреча. Горные серпантины и быстрые реки. И точный выстрел. Ночные выходы. Подготовка к выстрелу. Добытый трофей. Работа в хозяйстве. Новые шансы. Непогода. Новые подходы. Оценка результатов. Для вас прямо сейчас. 8 сикачей на курорте. Друзья, начинаю свое новое охотничье путешествие в Турцию на кабана. Началось оно не совсем удачно. Турция находится в санкционном списке Евросоюза, куда без особого разрешения оружие вывозить нельзя. Так что таможня не разрешила мне вывоз оружия вместе с патронами. Созвонился с организаторами охот. Вроде они как найдут мне карабин, чтобы охотиться. Подтвердили, что охота состоится. Вот сижу, ожидаю вылета. Рейс Гамбург-Анталия. Ориентировочно через час вылет. Надеюсь, больше проблемных моментов не будет. Сергей начал планировать охоту на кабана в Турции еще 2-3 года назад. Именно тогда он всерьез заинтересовался этим направлением и специально посетил международную охотничью выставку в Дортмунде, где общался с турецкими аутфиттерами и посредниками из Германии. Однако в тот момент цены на такую охоту казались слишком высокими, и поездку пришлось отложить. В прошлом году Сергей отправился в Таджикистан, где рассчитывал реализовать свой масштабный охотничий план. Но поломка тепловизионной техники не позволила выполнить все задуманное. И все же даже в тех непростых условиях охота оказалась результативной. Было добыто 3 достойных горных сикача. Видео об этой поездке вы можете посмотреть на его YouTube-канале. Казалось, турецкая поездка может снова отложиться. Но все изменилось после знакомства с одним из австрийских аутфиттеров, который и предложил эту охоту в Турции на действительно разумных условиях. Так, спустя несколько лет ожидания, этот маршрут наконец стал реальностью. Впереди Сергея ждали горы в 90 километрах севернее Анталии, напряженные вечерние выходы, бессонные ночи и увлекательная охота, которая превзошла все ожидания. Забегая вперед, можно сказать, что ее итог оказался впечатляющим. Всего было добыто 8 сикачей, 5 из которых стали настоящими трофеями. После быстрого прохождения всех формальностей в аэропорту, которое прошло без задержек, поскольку при себе не было ни оружия, ни боеприпасов, состоялось короткое знакомство с организатором охоты и хозяином фирмы по имени Юсуф, и уже вскоре охотники выдвинулись в сторону места охоты. Погода приятно удивила. Несмотря на неблагоприятный прогноз и обещанные дожди, небо оставалось ясным, а условия для дороги были практически идеальными. Путь занял чуть меньше 1,5 часов по хорошей дороге, хотя впереди ожидал горный перевал. Само хозяйство располагалось примерно в 100 километрах севернее Анталии, в районе городка Бурчак. Добравшись без каких-либо приключений и разместившись в комфортабельной гостинице, команда быстро перекусила, после чего с наступлением темноты сразу отправилась в угодье. Сергей вместе с егерем и водителем выехали к заранее подготовленным местам прикормки, где были установлены современные камеры, реагирующие на движение и передающие видеосигнал в режиме реального времени прямо на телефон сопровождающего. Это позволяло оперативно реагировать на каждое появление зверя и еще до начала подхода к дичи точно определить, кто находится у кормушки – взрослый трофейный сикач, молодой кабан или свинья. Вся охота с самого начала была организована на действительно высоком современном техническом уровне. И вот первый подход. 90 метров до цели. Чужой карабин в руках, и хотя спуск проверен, тепловизор настроен, но легкая неуверенность остается. Приглушенный звук выстрела. Кабан не понимает, откуда пришла опасность, и бросается прямо на охотников. Мгновенная перезарядка. И снова нажатие на спуск. Осечка. И зверь, теперь поняв все, стремительно уходит вверх по склону. Первый шанс взять турецкого сикача упущен.
Снова срабатывает камера. Новый выход. До цели также около 90 метров. Кабан ведет себя беспокойно, то замирает, то резко меняет направление, то вовсе исчезает из поля зрения. Егерь наблюдает дольше обычного, устанавливает треногу и дает команду стрелять. Первый выстрел, снова осечка. Зверь слышит сухой щелчок и перезарядку патрона, резко разворачивается к охотнику во фронт. Звучит выстрел. И вот кабан падает. Все выглядит решенным. Но спустя несколько секунд происходит почти невероятное. Даже после такого попадания зверь поднимается и, отчаянно рванув вверх по склону, скрывается в зарослях. Попал же чисто. Как так? Осмотр с фонарем и через тепловизор не дает результата. Кабан исчез. Команда принимает решение отложить добор подранка до утра. И снова упущенный трофей. Теперь это уже не случайность. Это тревожная закономерность, требующая немедленного решения. Ну что, друзья, вечер, точнее уже переходящий в ночь, я как и ожидал, начинается проблематично. Сделали один подход впустую, на втором стрелял. Он побежал на нас после выстрела, хотя был шлепок такой характерный, ну не знаю, может быть попало в грунт, в камень. Он побежал на нас, передернулся и осечку дало, не было выстрела. Тут же на камере сработала как бы их сигнализация, они посмотрели, подъехали минут через 5-10 на другой пункт. Там стоял тоже сикач. Первый выстрел опять был щелчок. Со второго я тут же перезарядил, он услышал второй раз, я попал в него, он упал, задергал ногой. Пока я перезаряжал, надо было добивать, второй раз стрелять, но он, в общем, ушел вверх. Будем завтра добирать. Ну, как-то вот так складывается. Ну, это я сужу по всем моим прошлым охотам. Если чужое ружье, нет пристрелки, то всегда начинается вот такая вот ерунда. Завтра нужно обязательно пристрелять. Сегодня еще, наверное, по камерам посмотрим. Может быть, удастся сделать подход. А подранка будем искать завтра, добирать. Позже егерь принимает решение проверить молодые посевы, куда крупные сикачи часто выходят ночью, чтобы полакомиться свежей молодой зеленью. Расчет оказался верным. На одном из полей спокойно пасся одинокий крупный кабан. Зверь чувствовал себя уверенно, не подозревая об опасности, казалось, полностью потеряв бдительность. Увидев такой шанс, команда без лишних слов принимает решение немедленно начать подход. Подход к дикому кабану ночью всегда требует точного расчета. Главная задача – постоянно контролировать ветер, и его направление должно оставаться неизменным, только от зверя к охотнику. Любая ошибка, и зверь исчезает раньше, чем успеешь поднять карабин. В этот раз дистанция была уже серьезной для ночного выстрела, около 160-170 метров. Сергей изготовился, поймал силуэт в перекрестье оптики и нажал на спуск. После выстрела кабан резко сорвался с места и стремительно ушел к лесу, не оставив времени на повторный шанс. Так завершился первый охотничий вечер. 3 выстрела, 2 точных попадания. Но ни один трофей так и не был добыт. Перед следующим выходом необходимо обязательно проверить бой карабина и провести контрольную пристрелку. Вероятнее всего, линия прицеливания требует корректировки. Наступил следующий день. После просмотра видеозаписи я видел, что из 3 2 выстрела я попал. Один был хорошо ранен. Упал сразу, потом очухался немного и ушел вверх в сопочки. Сейчас едем смотреть. А вот второй выстрел на видео при замедленном воспроизведении было видно момент, как будто попадание такое, или кровь, или же что-то другое. Ну, в общем, нужно проверить и второй выстрел тоже. Сейчас вот выдвигаемся по светлому в охоту Годья. Конечно же, собак нету, хотя вчера я спрашивал. Вот, ну, будем смотреть по крови, по следам. Утро второго дня начиналось с напряженной работы в охотничьем хозяйстве.
Помимо поиска подранков, егерь запланировал полностью перенести охоту на предстоящий вечер в другое место. После ночной стрельбы и постоянного движения техники прежний участок уже был потревожен, а значит, рассчитывать на осторожного действительно трофейного сикача там больше не приходилось. Нужно было срочно готовить новые кормовые площадки в других местах. Двигаясь по каменистым горным серпантинам, Сергей впервые увидел при дневном свете те самые места, где ночью проходила охота. Картина оказалась совершенно иной при дневном свете. В темноте все выглядело единым черным массивом, а теперь открывались крутые сопки, заросшие кустарником и редким лесом, глубокие каменистые распадки, отвесные обрывы и даже узкая горная речка, скрытая среди скал. С высоты постоянно открывались впечатляющие виды на широкую долину, уходящую далеко к горизонту. Проводник методично снимал камеры, отработавшие свою задачу, и переносил их на новые точки. Эти современные системы наблюдения питались от солнечных батарей и круглосуточно контролировали выход зверя. Кабан порыл. Выходил немного. Сейчас прикормочки бросим. Одновременно приходилось заново организовывать прикормочные площадки, разбрасывая зерно кукурузы там, где ночью могли появиться новые кабаны. Вот такой вот я патрон использую. Федерал 180 Грейн 3006. Пока что не очень-то он мне помогает в охоте. Полуоболочечная пуля. Пуля на 100-120 метров должна хорошо, по идее, работать. Кому интересно такие вот еще характеристики. Лишь позже, из-за плохой коммуникации в команде, Сергей узнал, что искать подранков в этот день они не будут. Организатор охоты, Юсуф, уже вызвал специальную док-тим опытных поисковиков с собаками, которым предстояло заняться добором раненых зверей отдельно. А задача основной группы была другой – подготовить новый участок для следующей охоты. Второй вечер начался строго по плану, с пристрелки оружия. Пристрелка на 80 метров, где-то 7-8 сантиметров ниже, поэтому я вчера 2 подранка пустил, но сегодня разобрались. Вскоре команда получила первый сигнал с камеры. К кормушке вышел одиночный кабан. На этот раз подход занял минут 10. Дистанция была небольшой. Сергей спокойно изготовился, поймал зверя в прицел и произвел выстрел. Ну есть же попадание. Но, к общему удивлению, кабан вновь не остался на месте и, резко сорвавшись, бросился вниз по крутому склону. На этот раз ждать собак команда не стала. Решение было принято сразу идти по следу самостоятельно и проверить результат попадания. Уже через несколько метров на камнях появились первые капли крови. Так, кровь. Легочная. По характеру цвета сразу стало понятно – кровь легочная, а значит, зверь ранен тяжело и далеко уйти не должен. Пока егеря внимательно разбирали след с помощью фонарей, Сергей решил задействовать более современный способ – поиск с тепловизором. Все, нашли. Наведя прибор чуть ниже и в сторону по склону, он почти сразу заметил в темноте неподвижный силуэт. Кабан лежал всего в нескольких десятках метров ниже. Друзья, вот первый найденный трофей, правда не совсем хороший, совсем маленький. Добыт с первого выстрела на расстоянии 80 метров. Подходили, правда, мы так в гору минут 10 к нему. Ну, выстрелил, не знаю где, не вижу, куда попал. Кровь нашли, правда, искать они не могут. Ну, что, с почином. Thank you very much. Первый турецкий трофей, наконец, был взят. Будем охотиться дальше.
Ну, наконец-то. Ёлка. Буквально через 10 минут добыл еще одного. Ну вот, сработала камера. Выдвигаемся к третьему. Вот посмотрим. Потом вернемся, сфотографируемся, трофей оценим. Этот упал на месте, слава богу. Бегать не надо. Он меня учуял. Видно, обернулся, встал в такую позицию. Вот-вот нужно было бежать ему. Мне нужно было стрелять быстрее. Same. No. Друзья, второй кабан за вечер. Буквально через 10 минут я его добыл. Вот, но сразу упал на месте, стрелял метров 80. Но опять, как можно видеть, не трофей. Ну, будем охотиться дальше. Может быть, в надежде, что действительно попадется какой-то такой серьезный. Охота оставалась результативной, но по-настоящему трофейные вепри пока не попадались. Зверя в хозяйстве было много, однако экземпляры с действительно серьезными клыками все еще не выходили. Тогда егерь принимает решение переехать через перевал в соседнюю долину, где часто держались более возрастные кабаны. На одном из полей показались кабаны, однако сложный рельеф и появившийся рядом шакал сделали подход слишком рискованным. Осматривая соседний участок, егерь заметил среди деревьев одиночного зверя. Команда сразу начала подход. На дистанции около 160 метров кабан встал в удобную позицию, и Сергей произвел выстрел. Зверь попытался уйти в заросли, но вскоре рухнул. Егерь с тепловизором быстро обнаружил добычу. Все, нашли. Подходя к кабану, Сергей надеялся увидеть настоящий трофей. Уже лучше. И ожидания оправдались. Этот сикач оказался заметно лучше всех предыдущих. Серьезный зверь. Первый серьезный турецкий трофей был добыт. Теперь оставалось сделать то, ради чего и существуют такие охотничьи моменты: короткая фотосессия в ночной тишине, слова благодарности команде и осознание того, что первый по-настоящему серьезный турецкий трофей Мы наконец ехали был взят. по дороге, Салман в бинокль увидел, стреляли не на кормушке, выстрел был с подхода, очень интересно. 160 метров он пробежал. Я думаю, неплохой трофей, может быть 20, 21, 21 сантиметров. What then? 20, What think you? 23, 23. 23. Okay, we will check tomorrow, after tomorrow. Супер. Друзья, охота продолжается. Где-то вот сейчас та самая середина, когда уже можно подвести какие-то итоги. Сегодня две хороших новости. В первую ночь, когда я стрелял непристреленным ружьем, у меня образовалось 2 подранка. Нашли собак, которые работают по крови, и вот сегодня утром оба подранка были найдены. Один ушел метров 200, второй, где-то в гору, наверное, метров 100, там в таких ходимых кустах, где было бы тяжело найти, потом его вытащили, сфотографировали. Оба трофея на фотографиях вроде как бы нормального размера, стандартного для этих мест, но все, можно сказать, будет только после выворки и замера. Вернемся к сегодняшнему дню. Сегодня у нас не очень хорошая погода, сильный дождь начался, я был готов к нему, в принципе, взял дождевик, сапоги. Как это будет все в горах выглядеть, так как там образуются и ручьи, грязь, и машина в гору может не поехать, может быть, мы будем на поле охотиться. Организаторы охоты поменяли планы, так как мы поменяли вообще гостиницу, приехали в другой район охотиться. Видать, те места мы проверили, и сейчас вот будем работать в этом месте. Как-то так. Вчера вот 3 чисто сразу нашли,
а 2 нашли через день. Но будем говорить так, 5 кабанов за 2 дня – это неплохой результат. Хочется отметить, что почему-то я не видел вообще ни одной свиноматки с поросятами. Как-то в основном одни ходят самцы. Вот такая особенность местности охоты в Турции на дикого кабана. Охота продолжается. К вечеру погода так и не изменилась. Продолжал идти сильный ливень. Перед выездом команда ненадолго остановилась в придорожном кафе, чтобы быстро перекусить и набраться сил перед ночной охотой. Легкий перекус. Баранинка, картошечка, салатик. Из этого всего только нездоровое это кола. Так, все вкусно, свежо, быстро. После короткого отдыха охотники вновь отправились в угодье. Впрочем, дождь для охоты на дикого кабана не помеха. Напротив, именно в такую погоду зверь особенно активно выходит кормиться. Первый же подход подтвердил активность зверя. У кормушки стояли сразу 3 подсвинка, но ни один из них не представлял трофейного интереса. Команда решила двигаться дальше. Из-за сильного дождя машину буквально бросала на мокром горном серпантине. Поэтому к следующей сработавшей точке решили идти пешком. Уже по данным камеры было известно, у кормушки стоит трофейный самец. Подойдя на дистанцию около 100 метров, Сергей произвел выстрел. Кабан рухнул на месте, но уже через секунду неожиданно поднялся и стремительно сорвался вниз по склону. Невероятно. И снова под ранок. Опять поднялся. Егерь с водителем попытались найти кровь и начать поиск, но проливной дождь мгновенно смывал все следы, а спуск по раскисшему склону в полной темноте был слишком опасен. После короткого обсуждения команда принимает непростое решение – отложить поиск до утра. Времени до отъезда еще оставалось достаточно, а значит, шанс найти зверя все еще сохранялся. Уже спускаясь с гряды сопок, команда решила проверить старое место кормежки, где камеры сейчас не было. Именно там егерь неожиданно заметил одинокий силуэт кабана. Выстрел предстояло делать через глубокий распадок. Из-за сильного дождя и дымки дальномер не работал. Сергей быстро оценил на глаз расстояние, поймал зверя в прицел и нажал на спуск. На этот раз кабан остался лежать на месте. Команда сразу погрузилась в машину и выдвинулась к добыче. Подойдя к зверю, охотник был приятно удивлен размером клыков сикача. Отличный сикач. После замера они показали 23 сантиметра. Вот это трофей. Это был действительно отличный трофей, добытый неожиданно, в тяжелых погодных условиях и точным дальним выстрелом. Идет дождь, туман, дальномер не работает. Дорога делала такой изгиб, и с противоположной стороны дороги я стрелял. Он крутился влево-вправо, немного не давал прицелиться. Но я выбрал момент, немножко успокоился и произвел точный выстрел. Упал сразу. Ребята оценивают неплохой. Good? Good, very good. Very good. Very good. 23? 24, 3. 24, 23, окей. See tomorrow. Увидим завтра после... Сейчас отрубят, обварят. Фото. Команда продолжала спускаться с гор в долину. Охота уже подходила к завершению, но егерь решил проверить еще одно место недалеко от поселка. По пути он собирал камеры, которые уже отработали свою задачу. Подъехав к последней точке и внимательно осмотрев поле, охотники действительно заметили одинокого кабана. В
В темноте было сложно сразу определить его трофейные качества, но шанс решили не упускать. Сергей произвел точный выстрел, и зверь остался лежать на месте. Подойдя ближе, команда увидела, что этот самец оказался меньше трофейного стандарта, длина его клыков не превышала 18 сантиметров и в программу охоты уже не входила. Именно этим выстрелом завершилась 3-дневная охота в горах севернее Анталии. Оставалось лишь подвести итоги и отправляться домой. Однако сам выстрел стал показательным. К 3-му дню Сергей окончательно освоился с чужим оружием и стрелял уже уверенно, практически не допуская подранков. Хотя часть прежних неудач могла объясняться и особенностями используемой пули, которая не всегда достаточно эффективно работала по крепкому горному кабану. 3-дневная охота в горах севернее Анталии подошла к завершению. Итог оказался более чем достойным: 8 добытых животных, 5 из которых стали настоящими трофейными кабанами с клыками свыше 18 сантиметров. Это был результат слаженной работы всей команды, точных решений и настоящего охотничьего опыта. Сергей искренне благодарит Юсуфа и его егерей за безупречную организацию, профессионализм и ту атмосферу настоящей охоты, ради которой сюда действительно хочется вернуться снова. Впереди обратный путь, аэропорт, дорога домой и время спокойно подвести итоги этой яркой поездки. Ведь каждая удачная охота – это не финал, а лишь начало новой истории. До встречи на охотничьих тропах.